Ты где? Ну иди погляди ты хоть. А я его над ним полетел, скидывал. Я хотел к нему спуститься вниз. Ты какого-то? У Вани отсюда. Мася, присля! А кормить ей нечем. Да, в деревне все-таки пап в деревне. Ветер не ветер, спутники четкие, все четко. В городе такого нет вообще. А где коптет? А, вот.